Опять ударила висок холодной осенью, скользнула скрипка с похудевшего плеча. Ах, музыкант, мой музыкант, с осенней просенью, ну что же вам не спится по ночам? Откуда эта беспокойная бессонница? Ну чем же снова ваша жизнь не хороша? Ах, музыкант, мой музыкант, чего вам хочется? О чем метется грешная душа? Ответьте мне, и может я найду спасение от беспокойной неуютности такой, когда приходит на порог пора осенняя, и у меня на сердце непокой. Ах, музыкант, мой музыкант, давайте встретимся, чтобы бежать от бесприютной пустоты. И, может быть, во что-нибудь и вам поверится, давайте с вами попросту на «ты». Ведь мы с тобой одной и той же дышим осенью, и похудел наш календарь перекидной. Ах, музыкант, мой музыкант, с осенней проседью, давай с тобою выпьем по одной. Но что сидеть там взаперти, подобно узнику, довольно плакать над загубленной судьбой. Ах, музыкант, мой музыкант, сыграй мне музыку, да будет небо светлым над тобой. Ах, музыкант, мой музыкант, сыграй мне музыку, да будет небо